Очень жаль, что отменили поезда. Очень жаль. Но если такая ситуация, в принципе, мы, мы понимаем, что мож, мож, может быть такая ситуация, что жизни людей под угрозой. Как-то как будем. Вот сказали на Барвенкова, пока до 10 числа будет ходить отсюда автобус бесплатный. Ну, очень неудобно. Ну, хотя бы ограничено, Ну поезда, чтобы ездили. Ну, а как, как без них? Ну, может, что, ну, тут, конечно, ближе военное действие вокруг нас. Может это что ну, такое, да, давайте скажем, для пенсионера, вот перевозки, минимум 650 гривен. До Днепра и там попутно где-то. До Славянска 100 гривен. До Славянска. Ну а поезд, поезда все-таки дешевле. Мы ездили поездом. По делам приходилось, мы же переселенцы, приходилось документы и так далее, и так далее, обращаться во все организации. Будем на Барвенково заказывать по интернету. А вы вот как относитесь к этому? Ой, точно так же, как и в войне. Я ее ненавижу. Путина ненавижу. Всем сердцем.